Станислава Орловская. Родилась в Донецке, прожила там 23 года. Закончила ДОННУ имени Василия Стуса, украинский филфак. После оккупации Донецка российскими войсками забрала всю семью и живет с тех пор в Киеве. Сейчас во временной эмиграции в Германии после полномасштабного вторжения РФ в Украину пришлось снова прощаться с домом, прежней жизнью. Но надежда вернуться домой не гаснет. Позиционирует себя как украинская авторка. Собрала чемодан, положила вину, войну, жемчуг, паспорт, внутренний вой, страну, скорбь, крик с открытым молчащим ртом. Собрала чемодан, положила в него дом. Взяла зиму с собой, в себе не могу весну. Взяла память, но вряд ли к ней прикоснусь. Взяла прапор, ярость, бессилие, боль. Взяла гордость за то, что этот флаг мой. Omnia mea mecum porto, и дом там, где мы. За эти две мантры держусь уже две войны. Как я вообще держусь? Натянула струну, ветер заденет, пойду с песней ко дну. И вот там, на дне океана, под толщей льда, где нет русских танков, хоть тут и спит волна. Кину якорь, открою чемодан, чтоб оттуда достать дом. И хотя бы там найти мир, покой. В третий раз посадить цветы и у дома поставить знак: тут нет войны. Только вот в чемодане и в каждой клетке меня рядом с жемчугом и паспортами лежит война. Стоит выдохнуть, открыть чемодан, тут как тут, доброй русской ракетой в дверь. Тук-тук! Добрый русский товарищ пришел меня спасать. Долго шел, но его доброте и до дна достать. Добрый русский товарищ на военном корабле изнасилует по любви и по простоте. Собрала чемодан, положила вину, войну, жемчуг со дна на память, свою страну. Скорбь, крик с открытым молчащим ртом. Собрала чемодан, положила в него дом. 26 марта. Грех жаловаться. Две недели в подвале, но люди были хорошие. Сказки друг другу читали, делили с крошками. 22 километра пешком из Бучи, но с любимой кошкою. Было сложно, но грех жаловаться, как-то сложится. Грех жаловаться. Сына на фронт провел сегодня, он так решил. Внутренности мои вынули и пустым зашили. Жить пустым и ждать пустым, проклинать и молить небо. Грех жаловаться, есть те, кому ждать некого. Грех жаловаться, дом сгорел полностью. Купили его за год до войны, жили в нем с гордостью. Мы на него копили с 2014-го горсть горсти. Яблони посадили, хотели сад растить. Грех жаловаться, не грех мстить. Грех жаловаться, не спала с февраля, но я жива. В лагере для беженцев скатерти в кружевах, молоко ушло,
почки набухли. Малыш плачет. Шалник црюк. Что это значит? Ужасно хочу домой. Но грех о себе говорить. Грех жаловаться и грех жить. Грех жаловаться. Меня зачали под скрип карусели в июне. Мои родители меня хотели. Купили манеж, коляску, выбирали имя. Обязательно украинское. Выбрали Соломия. Выходила вперед головой, кричала, дрыгала ножками. Грех жаловаться. Я родилась в метро под бомбежками. Постскриптум. Жду папу. Мама говорит, осталось немножко. 23 апреля.